чтобы вы понимали, когда вы видите очень красивые кадры природы, которые сняты в 4К, ну, смартфон уже лучше снимать не может. Когда вот так все четко, четко, прямо все детальки, все, все меленькое, это видно. Это 4К. И чтобы вы понимали, в, в сфере вот это, когда я была в, на этом фильме, что видео я она делала. наделала, там все, все эти изображения 18 к Ну, вы понимаете, насколько это четко. И вот это же оно такое все ну, панорамное, полукруглое, и ты как внутри. Вот то, что показывают, вот там этот экран, он полукруглый. И ты как внутри этого действия находишься. И плюс это все снято в 18к. То есть это настолько все реально, что ты как будто бы там прям вот погружен в это действие. Ты там внутри находишься. Плюс к тому же ну, кресло вибрируют, когда вот этот слон туф, туф, идет. Вот это вот пол прыгает. Ты вот так прям чувствуешь, как будто бы он на тебя вот так вот и идет. Боже, это вообще отдельный разговор про русско-украинский. О! Что сказать? А, и плюс запахи. Он на все сцены, а там, где, короче, вот именно, где гром был, где какое-то Василькова поле показывает, что прямо ты озон с Васильками слышишь. И для того, чтобы понять, что ты не внутри находишься, ну, стоит просто вот так оглянуться, посмотреть, что вот за тебя люди сидят. И ты такая, ой, знаешь, так, ну, я в зале, я в кино, а если не смотреть на людей, которые сидят на креслах, а только туда впялиться в экран, то ты прям находишься внутри вот этого всего. Ты как, не знаю, как видеокамера, как будто бы это все ты. Ты сама летишь, ты сама все снимаешь. А вот это еще как гроза, ты как будто бы прямо так, она возле тебя, бля, вот так, прямо сейчас тебя ебаная по голове. Вот так прямо, прям, ну, и мурашки по коже, и... И понятно, что вот ну вообще ты уходишь с этого мира и ты прям погружаешься в это кино. Надеюсь, я красочно описала. И после этого фильма прямо я не могла отойти. Ну еще ну вообще поймите меня, что я ж эмоциональна. Другим так о класний фільм був, отак вони регіору. А в мене, а я дуже емоціональна. І я прямо все отак, от все в себе, все, все пропустила. Я себе взагалі не контролювала. На русском, я говорю на болгарському, на українському. Ну, я взагалі не контролювала. Я так ну, так емоції мене випарували. Mm.